Что делать, если ребенок задыхается из-за кашля и не может нормально дышать по ночам? Function W, D, N, S, T, W равно W, W. Push function я. Контекст. Advmanager. Render, блокит, ERA 190225-104, рендерта, Яндекс, нижнее подчеркивание, RTB, нижнее подчеркивание, ERA 190225-104, async, true. T равно D. Жителемент с битогном, Shift, S равно D. Крителемент, Shift, S. Type равно текст, JavaScript, S. src равно n. Яндекс. Ру, систем контекст. JS, S, async равно true, T, parent node. Insert before, S, T, this. Документ, Яндекс контекст async callback S плюс, IPTGT, кэшет блоксари равно, плюс, IPTGT, отсби Google равно window. Отсби Google, push плюс, IPTGT плюс, IPTGT, function, B, C, C. ID равно B. Query selector, div, var равно B. Крителемент, shift, A. src равно, TT. Target. Ru, S, TT3. JS. V равно 2, A. Async равно, 0, A. OnLaet равно A. Redistate change равно function, A. Redistate и amp, ладет. Равно A. Redistate и amp, compulse. Равно A. Redistate, A. OnLaet равно A. Redistate change равно null, TT. CreateBlock, C, B. Жителемент с битогном, head. OpenChild, A. Документ, блок, 3515, count, 0+, IPTGT, var MPTDBC 239199 миллиардов 21 равно документ. Крителемент, Shift, M5DBC 239199 миллиардов 21. src равно плюс MES. Round, MES. Random, звездочка 100 тысяч плюс равно плюс MES. Round, MES. Random, звездочка 100 тысяч плюс amp, плюс MES. Round, MES. Random, звездочка 100 тысяч плюс равно 53 858 amp, плюс MES. Round, MES. Random, звездочка 100 тысяч плюс равно плюс документ. Титль плюс amp, плюс MES. Round, MES. Random, звездочка 100 тысяч, function FPT-DBC 239199 миллиардов 21, if. Self. Метизер self. Метизер равно 53 858, документ. Body. OpenChild, M5DBC 239199 миллиардов 21, else, setMeout, F5DBC 239199 миллиардов 21, 200, F5DBC 239199 миллиардов 21 плюс. IPTGT, кэшет блоксари равно, плюс, IPTGT, var M5DBC 20A7CC5 равно документ. Крителемент, Shift, M5DBC 20A7CC5. src равно плюс MES. Round, MES. Random, звездочка 100 тысяч плюс равно плюс MES. Round, MES. Random, звездочка 100 тысяч плюс amp, плюс MES. Round, MES. Random, звездочка 100 тысяч плюс равно 53 857 amp, плюс MES. Round, MES. Random, звездочка 100 тысяч плюс равно плюс документ. Титль плюс amp, плюс MES. Round, MES. Random, звездочка 100 тысяч, function FPT-DBC 20A7CC5, if. Self. Метизер self. Метизер равно 53 857, документ. Body. OpenChild, M5DBC 20A7CC5, else, setMeout, F5DBC 20A7CC5, 200, F5DBC 20A7CC5+. IPTGT, кэшет блоксари равно, плюс, IPTGT, отсби Google равно window. Отсби Google, push плюс, IPTGT плюс, IPTGT, кэшет блоксари равно, плюс, IPTGT, кэшет блоксари равно, function, W. D, N, S, T, W равно W, W. Push function, я. Контекст. Advmanager. Render, блокит, ERA 190225-77, рендерта, Яндекс, нижнее подчеркивание, RTB, нижнее подчеркивание, ERA 190225-77, async, true, T равно D. Жителемент с битогном, Shift, S равно D. Крителемент, Shift, S. Type равно текст, JavaScript, S. src равно n. Яндекс. Ру, систем контекст.
JS, S, async равно true, T, parent not. Insert before, S, T, this. Документ, индекс контекст async callback is plus, IPT, GT, function, B, C, C. ID равно B, query selector, div, var A равно B, create элемент, shift, A. src равно TT. Target, ru, S, TT3. JS, V равно 2, A. Async равно 0, A, onLoad равно A. readyState change равно function, A. readyState amp, loaded. Равно A. readyState amp, compute. Равно A. readyState, A. onLoad равно A. readyState change равно null, TT. Create блок, C, B. Житель с битогном, head. Append A. Документ, блок 3396, count 0+, IPT, GT. Cached блок SARI равно, function, W, D, N, S, T, W равно W. Push, function, я. Контекст. Admanager. Рендер. Блокит. РА 190 225-74. Рендерта. Яндекс. Нижнее подчеркивание. RTB. Нижнее подчеркивание. РА 190 225-74. Async true. T равно D. Житель с битогном, shift, S равно D. Create элемент, shift, S. Type равно текст, JavaScript, S. src равно N. Яндекс. Ру. Систем контекст. JS, S, async равно true, T, parent not. Insert before, S, T, this. Документ, индекс контекст async callback is plus, IPT, GT. Cached блок SARI равно, function, W, D, N, S, T, W равно W. Push, function, я. Контекст. Admanager. Render, блокит, РА 190 225-73, рендерта, Яндекс нижнее подчеркивание RTB нижнее подчеркивание РА 190 225-73, async, true, T равно D. Житель с битогном, shift, S равно D. Create элемент, shift, S. Type равно текст, JavaScript, S. src равно N. Яндекс. Ру. Систем контекст. JS, S, async равно true, T, parent not. Insert before, S, T, this. Документ, индекс контекст async callback is plus, IPT, GT. Cached блок SARI равно, plus, IPT, GT. Причина сильного приступообразного кашля. Основными недугами, способными спровоцировать приступы ночного кашля, являются ОРЗ, острые респираторные заболевания, воспаление слизистой легких, называемой плевритом, бронхит, пневмония, трахеит, туберкулез. Кашель – частый спутник сезонных простудных заболеваний, которые сопровождаются повышением температуры, слабостью, болью в мышцах. Обычно кашель начинается тогда, когда основные симптомы постепенно исчезают, и может продолжаться до нескольких недель. Неприятный симптом синусита – кашель, который появляется в ночное время, так как слизь из заложенных носовых пазух стекает в горло и вызывает зуд и спазмы. Кашель редко появляется у ребенка сам по себе, обычно ему сопутствуют следующие проявления болезни: отек слизистой носа, заложенность, обильное течение слизи, осиплость голоса, головная боль, высокая температура, лихорадка, жжение в груди, отходящее. При кашле мокрота прозрачного или зеленоватого цвета. Мокрота, накапливающаяся в горле и желудке ребенка, наиболее частая причина ночного кашля. Он бывает настолько сильным, что может даже спровоцировать рвоту. Родителям не стоит паниковать, если это произошло единожды и не связано с пищевым отравлением и более серьезными причинами, но обратиться за помощью к специалисту следует обязательно. Хронический бронхит или коклюш также часто сопровождаются ночными приступами. В течение всего времени ребенку требуется прием препаратов, облегчающих это состояние. Оказание первой помощи, когда родители впервые сталкиваются с тем, что их ребенок проснулся среди ночи, задыхается и кашляет так, что не может дышать, они зачастую не знают, что нужно делать, и впадают в панику. Первое, что следует сделать, это успокоиться. Не стоит сразу же пытаться дать больному хоть какое-то лекарство, так как природа приступа пока не ясна, а неправильно подобранный препарат может только усугубить состояние малыша. В качестве средства первой помощи подойдет питье теплой воды, это облегчит симптомы раздражения горла и снимет острый приступ. После важно успокоить ребенка, а затем можно напоить его теплым молоком с ложкой меда. Помните, что давать слишком теплое питье можно только в том случае, если у малыша нормальная температура тела.
Как ухаживать за ребенком и чем лечить? Если после ночного приступа кашель не прошел, обязательно нужно показать ребенка врачу. После установления причины, вызвавшей ночной приступ, нужно соблюдать рекомендации специалиста и придерживаться назначенной схемы лечения. Часто ночной кашель возникает из-за слишком сухого воздуха в помещении, где отдыхает ребенок. Можно пользоваться увлажнителем воздуха, чтобы создать здоровый микроклимат в доме, обязательно регулярно проветривать квартиру и делать влажную уборку. Если ночной кашель спровоцирован бронхитом, при котором происходит обильное отделение мокроты, ребенка необходимо разбудить и дать ему муколитический препарат. После этого нельзя сразу укладывать спать, нужно подождать, пока малыш откашляется. На ночь можно принимать успокоительные средства на растительной основе, которые не имеют противопоказаний для детей. Если имеет место сухой кашель, задача родителей при помощи лекарственных средств перевести его в мокрый, чтобы легкие самостоятельно избавлялись от мокроты. Ингалятор с эффектом расширения бронхов поможет снять приступ, спровоцированный астмой. В доме, где живет астматик, всегда должен быть запас средств на случай сухого ночного кашля. Если приступ не стихает после приема муколитиков и глотка воды, если ребенок задыхается и не может нормально вдохнуть, необходимо срочно вызвать скорую помощь. Возможно, имеет место неинфекционная природа, а причиной является инородное тело, застрявшее в дыхательных путях. Врач-педиатр двух категорий, аллерголог-иммунолог, окончила БГМ у Федерального агентства по здравоохранению и социальному развитию.